Добрый день! Сегодня мы с вами научимся выполнять вот такую яркую, красивую модель носочков, следочков. Полотно данной модели выполнено ложным жаккардовым узором. Связаны они на 2 спицах без швов. Размер модельки 36-37. Как выполнить другой размер, я буду рассказывать в процессе выполнения. И приступим мы к работе, вывязывая заднюю часть полотна. Сформируем пяточку, выполним полотно подошвы, затем выполним убавление в носочной части и по завершению мы свяжем верхнюю часть. Для работы мы будем использовать пряжу 2 цветов. Нам понадобятся спицы, сантиметровая лента и ножницы. Приступаем к выполнению. Синей нитью на 2 спицы классическим набором я наберу 31 петлю. 2, 3, 4, 5, 6, 7. И так наберем все петли. Мы набрали 31 петлю, и первых 4 ряда мы провяжем резинкой 1 на 1. Кромочную снимаем, вяжем 1 изнаночная, 1 лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. И так мы будем чередовать до конца ряда. А все последующие ряды мы свяжем, как смотрят петли. Мы провязали резинкой 1 на 1 4 ряда, и далее приступаем к выполнению первого ряда нашего жаккардового узора. Сейчас кромочную петлю я снимаю и ввожу в работу ниточку белого цвета. Следующую петлю я провязываю лицевой, а следующую петлю я снимаю не провязывая, ниточка за работой. И будем повторять: 1 лицевая, петлю снимаем, ниточка за работой, 1 лицевая, петлю снимаем, ниточка за работой, лицевая, снять, лицевая и снимаем. Так мы провяжем до конца ряда. Мы заканчиваем выполнение первого ряда жаккардового узора. 1 лицевую я провязала, следующую петелечку снимаем, не провязывая, ниточка за работой, и оставшуюся петлю перед кромочной провязываем лицевой, кромочную, изнаночной. Первый ряд готов. Работу переворачиваем, и во втором ряду мы вяжем белой нитью, при этом будем выполнять все петли лицевыми. Кромочную снимаем и провязываем ряд лицевых петель. Так провяжем до конца ряда. Мы провязали 2 ряда жаккардового узора. 3 и 4 ряды будем выполнять синей ниточкой. Приступаем к выполнению 3 ряда. Кромочную снимаем, и следующую петелечку также снимаем, ниточка остается за работой. Затем провязываем 1 лицевую. И будем чередовать: петлю снимаем, нить за работой, 1 лицевая, снимаем, 1 лицевая, снимаем, лицевая, снимаем, лицевая. Так выполним до конца ряда. Я завершаю выполнение 3 ряда. Сейчас петлю я сняла, ниточка за работой, затем 1 лицевая, и перед кромочной петелечку снимаем, и кромочной изнаночной петлей. 3 ряд нашего жаккардового узора мы провязали. Работу переворачиваем. В 4 ряду мы вяжем все петли лицевые. Кромочную снимаем и провязываем все петли также синей ниточкой
лицевыми. И провязываем мы так до конца ряда. Мы с вами провязали 4 ряда жаккардового узора. Это раппорт в высоту. Далее мы будем повторять с 1 по 4 ряд. И всего от наборного края свяжем 28 рядов. Я продолжила работу и провязала ровно всего от наборного края 28 рядов. Если считать по кромочным петлям, то это 14 кромочных петель. Дальше мы перейдем на формирование пяточки. Для этого 11 центральных петель выделим для пяточки. И будем дальше вязать синей нитью изнаночной гладью. Сейчас кромочную петлю я снимаю и провязываю 9 петель, это петли до пяточки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Провязали. Получается вместе с кромочной 1, 2, 3, 4, 10 петель до петель пяточки. И теперь 11 петель пяточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 петлю пяточки вместе с петлей полотна провязываем вместе изнаночной петлей. Провязали, работу переворачиваем и будем вязать только 11 петель. Первую снимаем, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. 11 петлю с петлей полотна в изнаночном ряду будем вязать 2 вместе лицевой. Провязали, снова переворачиваем. Первую петелечку снимаем, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. 11 петлю подошвы с петлей полотна провязываем вместе изнаночной петлей. Выполнили, переворачиваем работу. Первую петелечку снимаем, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. 11 петлю с петлей полотна вяжем 2 вместе лицевой. Повторим еще раз. Первую петелечку мы снимаем, затем провязываем вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. Последнюю 11 с петлей полотна в лицевом ряду 2 вместе изнаночные. Переворачиваем, первую снимаем, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. 11 петлю с петлей полотна в конце изнаночного ряда 2 вместе лицевой. И у нас уже формируется полотно пяточки, вот заворачивается само полотно вот так. И так мы будем вязать до тех пор, пока на спицах не останется 11 петель. У меня на спицах осталось 11 петель. Полотно пяточки у нас сформировано. И для того, чтобы дальше продолжить работу с двух сторон от петель пяточки, нам необходимо добрать по 9 петель. Сейчас работу я переворачиваю на изнаночную сторону, там, где мы завершили работу, и продолжаю вязать синей нитью. И буду добирать по кромочным. Завожу спицу вот так с изнаночной стороны и захватываю рабочую ниточку, вывожу, первая петля, и точно так же кромочную беру за обе долечки, вторая петля, третья, четвертая, пятая, шестая,
Вот завожу спицу за обе долечки, 7-я, 8-я и последняя 9-я петля. Добрали 9 петель с одной стороны, работу переворачиваем и будем все петли, которые сейчас на спицах, вязать лицевыми. Кромочную снимаю и провязываю все петли лицевыми. Довязали все петли, и теперь точно так же с противоположной стороны полотна мы доберем 9 петель. Завожу я спицу уже вот с лицевой стороны, захватываю 1-я, 2-я, под обе долечки кромочной, 3-я, 4-я, 5-я, 6-я, 7-я, 8-я и последняя 9-я петля. Добрали с обеих сторон по 9 петель, работу переворачиваю на изнаночную сторону и провяжу еще один ряд лицевых петель. Продолжаем вязать синей нитью и выполняем еще один ряд, в котором провязываем все петли лицевые. И так до конца ряда. Я провязала в изнаночном ряду все петли лицевые. Дальше мы переходим на выполнение первого ряда жаккардового узора. Я ввожу в работу снова белую ниточку. Сейчас кромочную снимаем и вяжем так же, как мы вязали ранее. 1 лицевая, петлю снимаем, лицевая, петлю снимаем, ниточка за работой. 1 лицевая, петлю снимаем, лицевая, петлю снимаем, лицевая. В изнаночном ряду белой нитью провязываем все петли лицевыми. Мы провязали 2 ряда жаккардового узора и теперь приступаем к выполнению 3-го ряда. Поднимаем синюю ниточку, кромочную снимаем, следующую петелечку снимаем, не провязывая, ниточка за работой, а следующую провязываем лицевой. И дальше чередуем: петелечку снимаем, нить за работой, 1 лицевая, петлю снимаем, 1 лицевая, снимаем, лицевая, снимаем, лицевая. Так мы выполним до конца ряда, а изнаночный ряд синей нитью все петли лицевые. Сейчас мы с вами провязали один раппорт в высоту жаккардового узора, и от того места, где мы с вами добирали петли, всего необходимо провязать 34 ряда. Продолжим вязать жаккардовым узором. Я продолжила работу, и от того места, где мы добирали петли, я провязала 34 ряда ровно. Если считать по кромочным, то это 17 кромочных петель. И сейчас мы с вами промеряем размер нашего полотна, длину стелечки. Получается от пяточки до того места, где мы сейчас вяжем, 14 сантиметров. Это для размера 36-37. Приблизительно эта длина должна быть равна 2/3 длины стелечки. И соответственно, если размер меньше, то вяжите меньше, если же больше, то продолжайте вязать, и только после этого вместе с нами приступайте к выполнению носочной части. Носочную часть я буду вязать изнаночной гладью, синей нитью. И приступаем к выполнению первого ряда. В этих рядах мы будем делать убавление, и первый ряд провяжем так. Кромочную снимаем, следующие 2 петли провязываем вместе изнаночной петлей. Сделали первое убавление, затем 10 изнаночных, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Провязали. Теперь центральные 3 петли провяжем вместе изнаночной петлей. Подтягиваем. Далее 10 изнаночных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Провязали. И остается 2 петли перед кромочной. Их мы провязываем вместе изнаночной петлей, делаем сокращение в конце ряда перед кромочной. Кромочной изнаночной петлей. Первый ряд с убавлениями мы провязали. Это ряд изнаночной глади. Все изнаночные ряды в этом случае мы будем провязывать лицевыми петлями. Приступаем к выполнению следующего ряда с убавлениями и будем вязать так. Кромочную снимаем, 2 петли после кромочной провязываем вместе изнаночной, делаем сокращение в начале ряда, затем провязываем 19 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Провязали все петли и остается 2 петли перед кромочной, делаем убавление и провязываем 2 вместе изнаночной, кромочной, изнаночной петлей. Ряд готов. В изнаночном ряду все петли лицевые. В следующем ряду мы будем убавлять так. Кромочную снимаем, провязываем 2 вместе изнаночной петлей, затем 7 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Центральных 3 петли провязываем вместе изнаночной петлей, снова 7 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И убавление в конце ряда 2 вместе изнаночной перед кромочной, кромочной, изнаночной петлей. В изнаночном ряду без изменений. В этом ряду мы будем вязать так. Кромочную снимаем, провязываем 2 вместе изнаночной петлей, провязали, затем 13 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. И выполняем убавление в конце ряда 2 вместе изнаночной, кромочная, также изнаночной. Ряд готов. В изнаночном ряду без изменений. В этом ряду мы будем вязать так. Кромочную снимаем, следующие 2 петли провязываем вместе изнаночной петлей, затем 4 изнаночные, 1, 2, 3, 4. Центральные 3 петли мы провяжем вместе изнаночной петлей, затем снова 4 изнаночные, 1, 2, 3, 4. И выполняем убавление в конце ряда перед кромочной, 2 вместе изнаночной, кромочной, изнаночной петлей. Ряд готов. В изнаночном без изменений. Приступаем к выполнению последнего ряда с убавлениями. И в этом ряду мы будем вязать так. Кромочную снимаем, после кромочной 2 вместе изнаночной петлей, затем 7 изнаночных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И выполняем убавление в конце ряда, провязываем 2 вместе изнаночной петлей, кромочной, изнаночной. У нас на спицах осталось 11 петель. Сейчас мы должны будем провязать изнаночный ряд без изменений и затем еще 2 ряда изнаночной глади. То есть всего 3 ряда.
Я провязала 3 ряда ровно, это ряды изнаночной глади. Дальше мы переходим на выполнение жаккардового узора. При этом будем выполнять верхнюю часть нашего следочка и равномерно ее присоединять с обеих сторон полотна. Давайте посмотрим, как это выполнить. В первом ряду узора я ввожу белую нить, кромочную снимаю, провязываем 1 лицевая, следующую петелечку снимаем, лицевая снимаем, лицевая снимаем, лицевая снимаем, лицевая. Последнюю кромочную петлю мы пока переносим, не провязывая. И теперь очень внимательно. Вот кромочные петли ранее связанного полотна. Первую кромочную мы пропускаем, и начну я присоединение со второй кромочной. Буду подхватывать ближнюю долечку ко мне в лицевом ряду и, возвращая назад кромочную петлю, эти 2 петли я буду провязывать лицевой петлей. Провязали, работу переворачиваем. По узору у нас кромочную мы снимаем и провязываем все петли лицевыми белой нитью. Я первую петелечку подтягиваю, кромочную петлю пока не провязываем, а переносим. И вот наши кромочные петли, вот они хорошо видны, ранее связанного полотна. Мы точно так же первую кромочную пропускаем, а вторую я подхватываю за дальнюю долечку петли, возвращаю назад непровязанную петлю. Так, синяя ниточка нам пока не нужна. Вот я ее так вывожу. И эти 2 петли я провязываю вместе изнаночной петлей, при этом белой нитью. Провязали. Работу переворачиваем. Поднимаем сразу синюю ниточку, кромочную снимаем и по узору следующую петелечку снимаем, затем лицевая. Снимаем лицевая, снимаем лицевая, снимаем лицевая, снимаем, и кромочную также мы снимаем, пока не провязывая. Подхватываем ближнюю долечку петли, возвращаем назад кромочную. Обращаю ваше внимание, последняя по узору снятая петля, протяжечка не должна стягивать полотно, и кромочную вместе с петлей полотна провязываем вместе лицевой петлей. Провязали, переворачиваем. Кромочную снимаем, вяжем синей нитью все петли лицевые. Переносим пока кромочную, рабочая ниточка перед работой. Разворачиваем к себе кромочные петли полотна, подхватываем дальнюю долечку петли, возвращаем назад кромочную и продолжаем вязать ряд синей нитью, соответственно провязываем 2 вместе изнаночной синей ниточкой. Присоединились. И давайте повторим еще раз один раппорт в высоту, чтобы вам было понятней. Кромочную снимаем, поднимаем белую ниточку, провязываем лицевая, петлю снимаем, лицевая снимаем, чередуем до конца ряда, 1 лицевая. Кромочную петелечку мы переносим, подхватываем вот следующую кромочную петлю полотна за ближнюю долечку, возвращаем назад кромочную петлю, и эти 2 петли провязываем вместе лицевой петлей. Хорошо видно, у нас формируется вот такая декоративная косичка в местах присоединения. Сейчас работу переворачиваем, кромочную снимаем, провязываем белой нитью ряд
лицевых петель. Кромочную переносим рабочую нить перед работой, подхватываем кромочную петлю полотна за одну долечку, как и ранее, возвращаем назад непровязанную кромочную и белой ниточкой выполняем 2 вместе изнаночной петлей. Поворачиваем. Сейчас синюю ниточку немножко подтянем. Вот с этой стороны полотна тоже у нас красиво ложится с чередованием цвета. Декоративные косички такие получаются. Поднимаем синюю ниточку. Сейчас кромочную снимаем, следующую петлю по узору снимаем и чередуем. Лицевая снять, лицевая снять, лицевая снять петлю, лицевая снять. И кромочную мы тоже пока переносим. Следующая кромочная петля полотна. Захватываем ближнюю долечку, возвращаем непровязанную кромочную. Смотрим, чтобы по узору все было правильно. И провязываем 2 вместе лицевой. И теперь изнаночный ряд выполняем. Кромочную снимаем и синей ниточкой провязываем все петли лицевыми. Рабочая ниточка перед работой кромочную мы пока переносим. Вот следующее кромочное полотно, захватываем заднюю долечку, возвращаем непровязанную петлю и мы вяжем синей нитью, соответственно провязываем 2 вместе изнаночной синей ниточкой. Ну, посмотрим сейчас, что получается у нас. Вот наше полотно уже заворачивается. Видно, хорошо с обеих сторон формируются такие декоративные косички. И дальше мы продолжим вязать, полностью присоединив с обеих сторон наше полотно. При этом последние 4 ряда я провяжу также резинкой 1 на 1, как мы начинали выполнение работы. Я продолжила работу, выполнила присоединение с обеих сторон. Вот хорошо видны наши декоративные косички. И последние 4 ряда, как ранее я уже говорила, я вяжу синей нитью резинкой 1 на 1. Вот последнее присоединение в лицевом ряду я уже выполнила. Переворачиваю на изнаночную сторону и буду петли закрывать. При этом буду закрывать эластичным способом. Кромочную я снимаю, выполняю накид от себя, изнаночную петлю я провязываю, затем протягиваю петлю через накид и затем через кромочную петлю. Затем следующая петля лицевая, накид к себе, провязываю лицевую, затем протягиваю ее в накид и в следующую закрытую петлю. Вот так. И будем чередовать. Получается, когда изнаночная, накид от себя, провязываем изнаночная и протягиваем сначала через накид, затем через следующую петлю. Далее у нас лицевая, выполняю к себе накид, провязываю лицевую, набрасываю накид и также набрасываю уже следующую петлю. Итак, мы этим способом закроем все петли, и я выполню вместе с вами последнее присоединение. Я завершаю ряд, где мы закрываем петли. Последнюю петлю я закрыла, остается кромочная, и ее мы переносим, как и ранее, и мы еще должны будем с вами выполнить последнее присоединение. Вот у меня последняя кромочная петля наборного края нашего первого ряда, и в данном случае лучше подхватить обе долечки, чтобы не было дырочек. Теперь возвращаю кромочную, а также ту петлю, которая перед ней, и все эти петли провяжем вместе изнаночной
Работу мы с вами закончили. Наши следочки готовы. Ну и посмотрим, как они выглядят в объеме. Вот такие уютные и очень красивые теплые следочки мы сегодня с вами научились вязать. Я желаю вам творческих успехов!